Здравствуйте, дорогие учителя! Подготовка к ВАЛ-тесту, предмет «Русская литература», 5 новых вопросов с ответами. Итак, первый вопрос. Имя главного героя повести Карамзина. Бедная Лиза. Вариант А. Эрнест, Б. Эраст, С. Эрик, Д. Эдуард и Эдвард. Правильный вариант Б. Эраст. Повесть «Бедная Лиза» — это произведение с довольно небольшим числом персонажей. Главными героями повести являются два персонажа. Это бедная крестьянка-девушка Лиза и богатый дворянин Эраст. Второй вопрос. Год издания произведения Александра Радишева «Путешествие из Петербурга в Москву». А. 1789, Б. 1790, В. 1791, С. 1793, Д. 1795. Правильный вариант Б. 1790. «Путешествие из Петербурга в Москву» — наиболее известное произведение Александра Радишева, опубликовано в Российской империи в мае 1790 года. Третий вопрос. В рассказе Толстого «После бала» Варенька танцует первый танец с А. Отцом, вариант Б. Инженером Анисимовым, вариант В. Губернским предводителем, с одним из музыкантов, вариант Д. Иваном Васильевичем. Правильный вариант Б. Инженер Анисимов. Герой делится с собеседниками воспоминаниями молодости, рассказывает о своих студенческих увлечениях, в том числе и посещением балов. Этот бал тем более прекрасен для рассказчика, что там он находился в обществе девушки, в которую был влюблен и старался занять все ее танцы. За исключением первого. Молодой человек опоздал к первому танцу. Девушка же вошла в бальный зал под звуки музыки и тут же была подхвачена и вовлечена в окружение бала одним препротивным, по словам рассказчика, персонажем. Четвертый вопрос. В образе Печорина о его скрытности и недоверчивости свидетельствует вариант А. Постоянная сутулость, Б. Отсутствие жестикуляции, В. Неоправданная подозрительность, Д. Чрезмерная болтливость, Е. Не смотрел в глаза собеседнику. Правильный ответ – вариант Б. Отсутствие жестикуляции. Герой нашего времени. Первый в русской прозе социально-психологический роман, написанный Михаилом Юрьевичем Лермонтовым. Григорий Печорин – центральный герой всего повествования, офицер царской армии, натура чувствительная и возвышенная, но эгоистическая. Как отмечает рассказчик, во время ходьбы Печорин никогда не размахивал руками. Это было верным признаком некоторой скрытности характера. В целом, походка главного героя была небрежна и ленива. Отличительной особенностью Печорина было то, что его лицо никогда не выражало ничего особенного. Даже смерть Беллы на него не произвела особого впечатления. Правильный ответ – отсутствие жестикуляции. Пятый вопрос. Век создания повести о Петре и Февронии Муромских. Вариант А – 15 век, вариант Б – 13, вариант В – 17, вариант Г – 16, вариант Д – 14 век. Повесть о Петре и Февронии Муромских – это памятник древнерусской агеографической литературы, созданный в конце 1540-х годов XVI века Ермолаем Еразмом, книжником из окружения митрополита Московского Макария на основе муромских устных преданий. Произведение сразу стало любимым чтением грамотного народа, распространялось в огромном количестве списков, передавалось из уст в уста. Правильный ответ – XVI век. Подпишитесь на канал, первыми узнаете новые вопросы и ответы. Желаем всем удачи!